вчерашнего дня зелень стекла. Что делать, если встал в 6 утра? Ветка жасмина не может дать корни вине. Помнишь, ты обещала вчера? Я не вижу их, я смотрю вокруг. Я хотел бы услышать стук их сердец. Я хотел бы проверить крепкость их рук. Что они смогут сделать со словом «конец»? Если стена будет падать, кто подставит ладонь? Кто заменит тех, кто смертельно устал? У кого хватит сил поддерживать этот огонь? Кто сможет встать на место того, кто упал? Глядя вперед, я вижу, кто-то упал. Кто они? Может быть он, может быть ты. В ком проснется то, что нужно нам? Где их дом? Где? Здесь или там? Кто может смотреть на солнце без темных очков? Смотреть вверх, не глядя вперед. Я иду с ними, где они, я готов. Как перейти реку, не зная, где брод? Кто должен петь, стоят у столбов, не смея порвать свой заклеенный рот. Открывать дверь и не спрашивать, кто. Лететь, зная, что не сможет сесть самолет. Открывать дверь и не спрашивать, кто. Лететь, зная, что не сможет сесть самолет.